Здравствуйте, мои уважаемые друзья! Я рада приветствовать вас на своем канале Таро Солнце. Благодарю всех вас за ваши комментарии, за ваши лайки, за то, что смотрите мой канал. Благодарю всех тех, кто посылает мне донатики. Вот. Кому есть что послать, посылайте, у кого есть возможность. Если нет, нет, не посылайте. У кого, как говорится, есть на это посыл, чтобы поблагодарить за расклады, пожалуйста. Если нет возможности, я не обижусь. Давайте с вами посмотрим, что вам стучит, что вас огорчит, что дверь откроет, что сердце успокоит, что было, что будет и чем дело кончится. Подумайте о своей ситуации, да, и посмотрим, насчет чего это будет, к чему это приведет все, в чем может быть огорчение какое-то. Да. Если кому нужны какие-то личные консультации, пожалуйста, в шапке моего профиля все указано. Что необходимо. Помните, конечно, что расклады общие, с кем-то они резонируют, с кем-то не резонируют. Пишите, как у вас проигрывается какая-то ситуация. Проигрывается ли вообще, да? Ну, как некоторые, ой, у меня этого не может быть. А потом пишут, что да, оказывается, все сошлось. Кому-то не подходит, если не притягивайте за уши расклад на себя. Расклады общие, это не личная консультация. Итак, давайте посмотрим. Карты сами прыгают. Итак, посмотрим, что вам стучит. Ну, какие-то у вас серьезные проблемы есть. У кого-то проблемы с работой. Да, какие-то сплетни, там какие-то, кто-то следит за вами, присматривает за вами. Но у вас есть все шансы, есть свои козыри в рукаве. То, что касается ваших дел каких-то, вашей работы. Все хорошо сложится у вас. Что вас может огорчить? Давайте посмотрим. Финансы. Что-то у вас не столько будет денег, сколько вам захочется. Прям затаскуете вы. Вам будет хотеться какой-то стабильности финансовой, а вам не будет хватать этого. Так, что дверь вам откроет? Вы сами в состоянии открыть себе дверь, да, и у вас на все это хватит сил и возможностей. И вам в помощь даже может быть какой-то человек, молодой человек какой-то. Главное вам не спешить в принятии ваших решений. И что сердце ваше успокоит? Любовь, наполненность, хорошие эмоции будут у вас.
все сложится как нельзя лучше. Но главное, держите все под контролем, под своим. Есть хорошие перспективы у вас в работе, в финансах. Деньги придут. Все будет хорошо. Главное все держать под контролем. Держите вожжи под контролем, да, как говорится. Не пускайте все на самотек. А давайте посмотрим, что же было у вас. Вы были в хорошем ресурсе, но потом какой-то человек омрачил вас. Возможно, какие-то новости из-за каких-то документов важных. Да, слезы вам принесли. И вы потеряли равновесие. Что же будет? А будет, да, разрушение будет и возрождение вас совершенно в новом свете. От чего-то вам придется отказаться, чтобы выйти на новый уровень. И выйти на новый уровень вашей любви. И это случится очень скоро. Очень скоро случится. Главное, если возникнет какая-то патовая ситуация, не держитесь за нее. Пусть все это проходит. Все это очистится, все уйдет. И вы возродитесь совершенно в новом свете. Вам придаст это очень много сил, возможностей придаст. Для кого-то эта ситуация была очень нужна, чтобы вы что-то поняли в своей жизни. У нас у всех случаются такие ситуации. И когда она происходит, мы понимаем, что мы делали не так. И чем же дело кончится? У вас наступит обновление. Вы станете совершенно другим человеком. Вы пересмотрите свои какие-то, скажем так, жизненные дороги свои пересмотрите. Вам придаст это сил, хороших эмоций, хороших возможностей. Вы выйдете из нересурсного состояния. У вас решатся проблемы с финансами. Давайте еще одну возьму карту. Да. И если вам мешала какая-то злая женщина, да, которая не желала вам хорошего, она от вас наконец-таки отцепится. Она от вас наконец-таки отцепится и исполнится ваше желание. Все будет прекрасно. Все будет прекрасно. У кого были какие-то трудности в делах, все выйдет на другой уровень. Эта ситуация, которая была трудная, да, она придаст вам силы, вы поймете, вы найдете для себя нужную дорогу для вашего процветания. Все будет хорошо. Главное, держите все под контролем, держите свои эмоции под контролем, чтобы вам не упустить свою перспективу. Будьте мастером своего дела. Вы человек, который может себе позволить, да, начать все заново. Человек, который, если что-то заканчивается, да, человек, который, если вы падаете на колени, вы снова встаете и идете. Это очень хорошо. А то, что были у вас какие-то слезы из-за того, что вы не смогли с чем-то справиться, что-то выбило вас из колеи, все придет в норму. Вы встанете на ноги опять. Просто вам нужно немножечко по-другому посмотреть на ситуацию эту, все отбросить, лишнее, все ненужное откинуть. И вам придет какая-то новая мысль о том, что мне нужно поступить немножко по-другому.
Вот тогда сработает. И все сработает. А те, кто желал вам зла, те, кто вам завидуют, все сами себя и съедят. Все им зло назад и вернется. Но попереживать, конечно, придется немножко. Но не без этого. У нас все бывает в жизни. Гладко никогда не бывает. Очень скоро вас ждут хорошие перемены. Очень скоро. Вы сами себе откроете дверь. Главное, не спешите. Не спешите. Держите эмоции под контролем свои. И держите всю ситуацию под своим контролем. А все лишнее, то, что причиняло вам какой-то негатив, да, вам слезы, какое-то паническое состояние, все это в сторону отбросьте, да, выбросьте вообще из своей души, из своего сердца. Это вообще не нужно. Вы должны понимать, что мы сами себя загоняем куда-то вниз, а снизу трудно очень подниматься. Поэтому не допускайте этого. Ну, вот так. Всем спасибо.